Была такая файная печь. Ай, Ну, так. Это потолок залатан. Мусор от печки убран. Конечно, не идеально. Надо будет еще все более тщательно убирать. Следующим этапом будет убирание вот этой синей плитки, которая служила как бы притопочным листом, так, импровизированным. Вот. Его заменю на такую же плитку, как и основная. И, соответственно, с этой стороны тоже надо будет убрать поврежденные плитки и доложить. Вот и наступил следующий день. Сейчас будем продолжать заниматься плиткой. Будем поднимать поврежденные плитки, смотреть, что у нас есть в запасе, и, соответственно, дозаказывать и ложить их на свои места. Вот такую печечку мы приобрели. Хорошая фирма. Модель Кукер. Мне нравится то, что она на высоких ножках. Плюс есть варочные панели, круги, называемые, которые достал что-нибудь приготовить. Если свет отключили и нет возможности другой, надо будет к ней докупить, конечно, дымоход. Вот это все, когда она станет на место, тогда это все докупится, померяется. Наше новое сердце в нашем доме.
пару плиток убрали. Откалывается довольно ничего. Как бы я думал, будет сложнее. Сейчас будем продолжать дальше откалывать синюю плитку и смотреть, что у нас есть в запасе. Синие плитки у нас чуть побольше. Вот, надо еще с этим, со всеми дверьками разобраться, сложить их на место. Вот и аккуратненько будем это все дело откалывать. Тут все очень неплохо. Надо будет подровнять стыки, чтобы плиточка легла ровненько и красиво. Все это сейчас железо я отнесу на чердак. Очень оно тяжелое и будет ждать своего часа. У меня есть планы на вот это все. Будем реализовывать в дальнейших проектах. Плитка с комнаты. У меня осталось всего лишь 2 штуки. Так что надо будет дозаказать еще 4. Плитки кухонные. У меня осталось много. Поскольку когда-то вот это помещение и вон то, оно было цельное. И не было нормального тамбура, все выходило на улицу. И было принято решение поставить
вот эту перегородку, соответственно, стало намного теплее. Но планы немножко поменялись. И вот эта перегородка сместится еще вот по эту линию. То есть еще на плитку помещение станет, кухня наша просторная. Вот этот тамбур будет, он и будет, поскольку вот этот все выпилится в дальнейшем, ну, расширится, а не выпилится. И тут будет общая такая прихожая. Шкаф, чтобы раздеться. Вот, и, соответственно, будем это все делать. Вот, еще такой нюанс. Снял старую плитку, думал, примерю, чтобы не снимать старый слой, а оказывается не получится, поскольку вот эта синяя плитка чуть-чуть тоньше, чем вот эта. И получается, что она торчит. Так что, как бы мне не хотелось, мне придется снять желательно маленький слой, но тут как получится, если будет откалываться целиком, и ничего уже не поделаешь. Ну, продолжаем работать. В принципе, все получается. Вот так в целом откалывается не очень толстый слой. Как раз тот клей, который был залит под этой плиткой. Получается, это дальше идет стяжка, которая тоже заливалась вокруг печки. Такая небольшая. А на сегодня лимит времени исчерпан. В следующий раз будем также продолжать делать пол. Как раз должна прийти плитка. И будем ее укладывать на свое место. Всем пока!